невиданных зверей. Дорожка, зверей, о, пиши. Пишу. Избушка, да на курьих ножках, стоит без окон, без дверей. На слуга с бабой ебой идет, придет сама собой. Привет, соседи! Привет. Нет, я не могу работать в такой обстановке. Проходной двор какой-то. Я творческая личность, редкий экземпляр, сочетающий в себе. Экземпляр, надо придумать что-то новенькое. А про что? Это уже 2017 том сказок. Весь дуб ими садись. Про все уже написано. Ну, про Ивана. Дурака царевича с волком, царевича без волка, богатыря, коровьего сына, солдата. Печника. Вот как оно. Про Ивана Печника. Да разве такие бывают? Бывает. А еще корабль. Корабль. Летучий. Летучий. И клубок. Клубочек. Волшебный. Про этот обыкновенный волшебный клубок, а сколько шуму. Ну давай, начинай. Как же там? О! Жил-то был Иван Печник. Да мастер был, таких свет не видывал. Я не знаю, как быть, куда теперь идти. Сердце бьется, словно птица у меня в груди. Я иду навстречу солнцу по лесной тропе. Счастье ждет меня, я знаю, ждет меня в моей судьбе. И в тишине я расскажу тебе, как будто в сказке сбудутся мечты. Скорей послушай ты в моих мечтах. Лечу, забыв свой страх. Я знаю, что все сбудется, поверь. Закрыв глаза, иду я снова вдаль. Ходил по свету белому, доброму людям помогал. И привели его ноги в 30-е царство. А, да! Цак, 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 батюшка, цак, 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 батюшка, цак, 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 батюшка, цак, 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 батюшка. И все его друзья под этим ярким волшебным светом. У нас веселье всегда зимой и лето. Одни мечтают объехать мир, других волнует обмен квартир. А я царю о чем мечтать, что молодым так прежде страх. Цак, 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 батюшка, цак, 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 батюшка, цак, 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 батюшка, цак, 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 батюшка. Кому-то звезды сулят успех, другим всегда нужно больше свет. Я не прошу судьбы блестящей, я лишь хочу тусить почаще. Мы веселимся целый год, за мной любит царя народ. Мы тратим денег очень много, а нам не думать о налогах. Цак, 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 батюшка, цак, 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 батюшка, цак, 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 батюшка, цак, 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 батюшка. Придумал!
тебе все верну, все верну. Ты даже больше, чем взял. А ты мне что, не веришь, что ли, а? Ну как тебе можно не верить? Ты же царь. Да. Только где возьмешь? А где возьму, а где возьму? А у соседей возьму и тебе дам. Это да. Нададут. Да как-то стыдно спрашивать. Стыдно иметь. А разбазаривать тебе не стыдно? Впрочем, есть один выход. Ты забаву замуж. И зять надежный, и достаток. Забавно, ну ты чего, она же ребенок совсем еще. Какой же она ребенок? 17-й год уже пошел, а ты все со своими играми да забавами. 17-й год, полка, как время-то летит. Чего себе 17-й год, представляешь? Ой, сейчас царь-отец придет, придет. Чай пить, меня воспитывать. Воспитывать. А стол-то у нас не накрыт. Царские повара, мы здесь. Возьмите себе по помощнику и постряпайте нам блины. А мы публике принесем. А мы за посуду отвечаем. Что у нас к чаю? Без сладкого царь-батюшка сердиться будет. А мы ему варенье конфеты принесем. Вот и славно. Тогда начали. Все готово. Все. Забава! Слушай мой царский указ! Равняйсь. Смирно. Блинчики! Ну, указ, да. Мы подумали, значит, и я решил, что тебе уже 17-й год. Вот. И ты должна срочно выйти куда? Замуж. Замуж. За кого? За самого Богатого. богатого. За самого Умного. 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 И за самого Красивого. красивого. Что? За него, что ли? Ага. Вот уж тутки самогодки. Я там не знаю. Да чего же мы несчастные царевны, нам законом запрещается любить в царских семьях. Уж таков порядок древний по расчету, надо замуж выходить. А я не хочу по расчету, а я по любви хочу. Свободу, мне дайте свободу, я птицею ввысь улечу.
чего тогда сковородой размахиваешь? Да я это, хозяйственную, готовить люблю. А я работящий! Да добрый я. Не бойся, не обижу. Ладно, слезай. Я тебя уже и не боюсь. Почти. Да ты пойми, я человек простой. Сейчас объясню. Человек, я простой, зря болтать не люблю. Если нужно чего, не горюй, позовлю. Только глазом моргни, поспешу я помочь. Это ж надо влюбиться в царскую дочь. Говорить просто так, я не мастак. Ты меня извини, если что не так. Моника! Ты не плачь так. Что случилось-то? Да замуж надо, а я не хочу за нелюбимого. Как замуж? За кого? Да за полкана. За этого скряга! Эх, вот бы взять и улететь отсюда, как птица. Вот только птица в клетке. Хочешь, я тебе помогу? Как, Иванушка? Корабль построю. Летучий. Мы в него прыг и полетели! Здорово, полетели. А куда? К мечте! Ах, если бы сбылась моя мечта. А какая у тебя мечта? Ты никому не расскажешь? Нет. Смеяться не будешь? Это что? Русская печка, пол деревянный, лавка и свечка, котик мурлыка, муж работящий, вот оно счастье. Нет его слаще. Ах, если бы сбылась моя мечта, какая жизнь настала бы тогда? Ах, если бы мечта сбылась, какая жизнь тогда бы началась? Есть глубокий волшебник, он приведет тебя к нашей мечте. Вот спасибо за бабушка. Я скоро вернусь. Мамечка, возвращайся скорее! Добрый путь! Забава! Забава! Царский указ не оп! Слушайте, А я выйду замуж, что это с тобой? Кто летучий корабль построит? Направо песню запевай. Зеленою весной под старой сосной с любимой Ванюша прощается. Кольчугою звенит и нежно говорит: «Пришла, Маркуся, красавица». Корабль. Построишь? Куплю. Купи. Ох, какой человек. Я коронован, рядом забава, новые земли, новая слава, новые деньги, новые связи, вот оно счастье, князь без грязи. Ах, если бы сбылась моя мечта.
мечта. Такая жизнь настала бы тогда. Ах, если бы мечта сбылась, какая жизнь тогда бы началась. Маленький домик, русская печка, пол деревянный, лампа и свечка, и ребятишек в доме орава, вот оно счастье, правда, не забавно. Ах, если бы сбылась моя мечта, какая жизнь настала бы тогда, ребята. Ах, если бы мечта сбылась, какая жизнь тогда бы началась. И покатился клубок от новинков. Да не покатился он, а пошел клуб, но не выросли. Скажешь тоже, ты скажи, что у него и руки выросли. И руки тоже. Ел. А ну-ка вспоминай слова заветные, чтобы дорога короче стала. А слова-то я и забыл. Скорей, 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 за 1000 лесов, за 1000 морей. Идем, скорей, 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 за 1000 лесов, за 1000 морей. Идем, скорей, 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 за 1000 лесов, за 1000 морей. Идем по реке. Прыгаем через ручья по камушкам. Садимся в лодку, гребем. Показываем силу, гребем. И показываем силу. Идем, скорей, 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 за 1000 лесов, за 1000 морей. Идем, скорей, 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 за 1000 лесов, за 1000 морей. Непроходимая часть. От магии до воров. Еще раз. И вот и придем нас клубочек, да и тут нас придем. По моим расчетам, это болото. Что ли? Ты кто? На систему образования смотрит. Коньяк. Не считают, Фольклор. не знают, Песен. не поют. Я фольклорный элемент. Водяной, А я что-то бескультурье кругом. Сплошная. невоспитанность, ни здрасте, ни пожалуйста. Представьтесь, пожалуйста, молодой человек. Я Иван Печник. Вот, другое дело. Но зря вы сюда пришли. Песен я петь не буду. Даже не проси. Нет, нет, нет. Даже не проси. Ребят, а давайте попросим Вавилова спеть громкими аплодисментами. Я водяной, эстрадный
стать бы мог звездой. Интеллигент по крови, но кто с этим поспорит? Эх, жизнь моя шестерка, а ну ее в болото. Живу я как поганка, а мне летать, а мне летать, а мне летать охота. А тебе что? Лучше корабль построить надо. А ты откуда знаешь? Я же тебе говорил, чувствую людей за версту. Интуиция. Хороший батя, добрый, помогу я тебе. Но инструменты на дне болота. А оно, между прочим, мое. Тине. Ну, а если его убрать? Молодой человек, вы представляете себе глобальность затеи, масштабность работ. Хотя, если все, кто здесь есть, начнут танцевать, то зажигательным танцем хоть что-то на болото достанет. Отлично! Танцуют все! Построишь летучий корабль, а не удержишь, ну извини. Мне помощников! А летучки тебе на что? А зрители? И то верно, помощников хватает. Ну, где твои инструменты? Сундук-то открой. Передаем бревна ко мне! Нет нами командира, мы не ходим строем, на глазах у всего мира мы корабль строим. А что кроме как по свету не поснимаем наяву, вспомним русскую примету, постучим, постучим, постучим по дереву. Сотворим корабль, учим всем на удивление. Полетим как выше тучи, будет представление. Шоу кроников по свету не поснимаем наяву, вспомним русскую примету. Постучим, постучим, постучим по дереву. В жизни лучшие моменты — это делать дело, но при этом Максима! Чудо какое! Водяной, а чего он не летит? Теперь слова нужны заветные, без них не полетит. А кто же их знает? Сестриксы мы знают, они на метлах летают, они знают. Беги за кульком, тебя не выведет. Водяной, тут такое дело. Я вот тебе его тут где-то потерял. Спасибо тебе большое, лягушенька! Пока, Водяной! А мне спать пора. Долго ли, говорят ли, бежал Иван за клубком? Давай лучше коротко. Короче, поймали его и чуть не съели. Так сказки не сказываются. Вот.
услышал он шум да гам и почувствовал, Что ноги его? Нет, вот. руки опутаны. Крепнуть хотел. Что случилось? Что ты сломала? Вот тебе Билочка, не плачь. Привести себя в порядок после шока. Мы бабулечки, Красотулечки, мы ягулечки. лопатулечки. Хорошая, хороша. Да плохо одета. Никто замуж не берет девушку за это. Не ждали? Ждали. Где тусовалась, а? Где-где? С лягухами на болоте песни пела. Квараоква называется. Квараоква? А что я вам принесла? Гостинец болот. Смотрю, завтра пишу. Упитанный, воспитанный. Только поздороваться со мной успел. Ой, воспитанный, ничего. Так, вот на год, А тебя как звать-то? Первое блюдо. Я же рот-то заклеила. Бабуленьки, Ой, миленькие, такие красивые барышни, а так плохо одеты. ой, все. И не говори. Вы у нас в лесу волшебник, модельер. Ма. Он нам то платье с крыльями, то светящийся в ночи. Да сбег, не вынес нашего гламура. Вот и не знаем, что к чему надевать. Так это мы быстро исправим. Да наряды вам поправим, правда, ребята? Так, ребята, а давайте с вами подумаем, что мы с вами наденем на пляж. Вот, что мы с вами можем надеть на пляж? Купальник, так. А вы как считаете? Купальник. Отлично. Так. Платье. Ну, допустим. Так, а вы? Что предлагаете? Очки, чтобы солнце в глаза не светило. Еще что можно? Сланцы, так. Отлично, молодцы, ребята. А что мы с вами наденем в театр? Вот в театр что можно надеть? Так. Платье, так, отлично. Юбку тоже можно. Костюм, да, для мальчиков все правильно. Так. Что хочешь сказать? Ботинки, да, туфли. Отлично. А давайте еще вот подумаем последнее, что мы можем надеть вот в холодную погоду, вот, чтобы очень холодно, и что мы наденем, чтобы не замерзнуть. Так. Что? Нет, в шортах мы замерзнем наоборот, так? А тут что? Шубу, правильно. Так. Водные штаны. Так, отлично. А наверх что-нибудь, чтобы тело не мерзло? Шубу, да, точно, шуба была. А на голову, в голове же холодно. Что? Шапку, точно. Молодцы, ребята, спасибо вам. Вот спасибо, люди добрые. И тебе, Ванечка. А ты часом не женат? Собираюсь. Люблю, значит. Девушка хорошая, да вот только в беду попала.
я помочь обещал корабль летучий построить. Построил. Да, корабль построил, а вот слов заветных не знаю, чтобы полетел. Ради большого чувства. И для настоящего мужчины мы завсегда готовы помочь. Слушай и запоминай. Земля, прощай, добрый путь. Земля, прощай, в добрый путь. Спасибо, бабуленьки! Бабулики. А может, про споем? Частушки, наши любимые. А кто их знает, подпевает. Растяни меха, гармошка, это я и мать. Ой, частушки, бабка, ёшка, ой, не сдавай его. Что я была на веселье и летала на метле, хоть сама не верю я в эти суеверия. Шла веселой стороной, увязался черт за мной. Думала мужчина, что с чертовщина. Шла лесной стороной, снова черт идет за мной. Полюнула на плешиву и послала к лешему. Самый редкий из людей — это сказочный злодей. Вот уж урод искусный, жаль, что он невкусный. Растяни меха, гармошка, это я и мать. Ой, частушки, бабка, ёшка, ой, не забывай. Чей корабль? Хозяин! Чей корабль? Корабль чей? Чей корабль? Молчат. Значит, летели. А что упало, то пропало. Кто упало, кто пропало. Что упало, то пропало. Что упало, то пропало. Что упало, то... Что упало, кто пропало, кто нашел, тот молодец. Молодец, всегда стрелец. Что упало, то пропало. Что упало, то пропало. Свою службу он несет, и везде ему почет. Молодец, у нас полкан знает цену кораблям. Упало, то пропало. Что упало, то пропало. Я скажу, что он летучий, не кораблика покруче будет драк наш царь-отец, а полкашем ответ. Что упало, то пропало. Что упало, то пропало. А дадут ему забаву. Царствовать буду на славу, йо! Мирно! А ну, цени, тащи мой корабль к царю! Что случилось? Ах, я дурья башка! Лягушка я склизкая! И явка я мерзкая! Что же теперь Ванечке-то скажу? Другу единственному! Водяной, я узнал слова. Земля, прощай, в добрый путь. Прости меня, Ванечка, проспал я наш корабль. Ну ты что, Водяной, как можно корабль-то проспать? На дне я был, сон меня крепко, ничего не
как докажешь? Скажешь, что корабль твой. Волкан ведь слов волшебных не знает, а значит корабль его. Хватай за бабу, прыгайте на корабль и летите, никто не догонит. Водяной, спасибо, ну, я побежал. Лягушеньки миленькие, дайте пройду. Слова волшебные не забудь, земля, прощай. Добрый путь! Ах, как я дел много сделал. Вот он корабль, чего летучий, Построил. купил, такие большие деньги отдал. Большие деньги. От чего он не летит-то? Мой корабль, я его строил. Чем докажешь? Слова загадки не знаю, без них не полетит. Ну, Земля, прощай. а так, головушку что ли напекло? Земля тебя прощай! А чего он не летит-то? Ой-ой-ой-ой-ой! Высоко-то как! Полка! Сними меня отсюда! А давай так, я тебе лестницу, а ты мне корону. Да ты что? Ну сам посуди, какой из тебя царь? Царство разорил, Ну разорил! все со своими играми да забавами. Даже дочь свою нормально назвать не смог. Матрионой или Аленой. Ну а что, если я люблю их? Праздники! А ты шутом будь, веселись, развлекайся, внуков наших воспитывай. А я царем буду. Так ты же корабль-то украл! Обманом жениться хочешь! И корону у меня забрать силой! Плохой из тебя царь-то, а? Ну, как знаешь. Да стой, на корону! Давай лестницу! И забаву. А она-то тебе зачем? Жена царских кровей мучает не будет, восстанется. Человека зашил! Человеку благо! Анечка, батюшка, что с тобой? Свой, значит, корабль, говорит, построил. А полкан его по голове хрясь! У меня корону отнял и на тебе жениться хочет. Что же теперь делать? Так значит, ты теперь не царская дочь. Значит, да. Так будь моей женой, за бабушка. Вот и славно, праздник славный в нашем царстве! Вот значит как, сговорились, не позволю я теперь царь. Сговорились! А ты корону-то верни, а то бунт будет! Ну ладно, только давай по-честному. А мы сейчас проголосуем. Кто за то, чтобы Волкан был царем? Подумайте. Кто за то, чтобы я царем был? Похлопайте. Анечка, ну потопай, похлопай, ты покричи. Ваня, а как он летает-то? Пойдем покажу. Так, благодаря общественному мнению, царстве восторжествовала справедливость. Полканула сразу на балкон. Оставить новое месторождение. Царь отправится служить на корабле по дипломатической линии.
и весело. И я там был, мед, пиво пил.